Так, друзья, всем привет! Сегодня бы я хотела вам показать видео и рассказать о том, как я лечила своих бычков от кашля и соплей. Вот мой бычок Борка. Ему 5,5 месяцев. Он весит 210 килограмм. Это у нас телочка, дочка ее зовут. Значит, так, покупала я их на скотовозах 25 ноября. Они весили, дочка 80 килограмм, бычок весил 85 килограмм живым весом. Значит, когда привезли мы их, в сарай загнали. Потом вечером, я выходила, периодически поглядывала за ними. Вечером вышла, смотрю, они кашляют и сопли у них. Я испугалась, так как первый раз взяла телят, потому что я держу свиней. Так, думаю, что делать. В интернете полазила. Там попался мне канал Вадима Пручко. И он очень многим людям помогает, от разных болезней. Всем советы дает, что как колоть, что делать, в общем. И я у него спросила, так и так описала симптомы, что кашель сильный очень и сопли прям градом текли. Он мне посоветовал колоть тилазин. Тилазина у меня в аптечке не было, я нашла Нитокс. Он же такого же действия. Решила я им проколоть. Значит, там 1 миллиграмм на 10 килограмм живого веса. Вот сейчас я вам покажу. Вот он, Нитокс. Вот им я колола своих телят. Тут не видно. В общем, вот. 2 дня после этого укола они у меня ходили невеселые. Стояли в основном. Такие грустные были, видать, антибиотик еще действовал. Через 2 дня я их вот тут у меня небольшой загончик есть. Я их сюда выпускаю, когда тепло. Они у меня начали бегать, бодать друг друга, как обычно. В общем, были веселые. Кашля уже не было. Соплей тоже не было. В общем, очень хороший препарат. Очень нам помог. Хочу сказать большое спасибо Вадиму Пручко. И дай бог ему здоровья. Мои телятки, вот как вы видите, не кашляют. Я как-то снимала видео про них, как они у меня кашляли, сопли. Но в то время они у меня мало кашляли, конечно. Это как назло. Думала, сейчас я сниму, чтобы люди увидели. Да, Борь? Так. Вот он у меня. У нас чистенький у нас теперь, да, Борь? Да. Теперь не кашляем, ему скажи, да? Да. Вот. Дочка тоже. Борь, уйди. Так. Что еще хотела бы сказать? До этого, забыла сказать, я им проколола 7 дней пенициллин. 2 раза в день я им колола. Но он не помог. Все равно они также сопли были, кашляли. Не помог. И вот я залезла в интернет. Вадим Пручко мне сказал, чем колоть. Я ему объяснила, что пенициллином колола. Он мне посоветовал сменить антибиотик. Вот, в общем, теперь они у меня здоровые, слава богу. Веселые, кушают хорошо. В конце видео я обмерила бычка, замерила его вот такой вот. У меня есть мерная лента. Сейчас я вам покажу. Вот.
такая вот мерная лента. Так, ну, в общем, для живым весом измерять, вот она такая вот мерная лента. В общем, бычок сейчас ему 5,5 месяцев, он весит 210 килограмм у меня. Он холмогорской породы, а тёлка я не знаю, какая даже она. Не знаю. Кормлю. В общем, когда я их привезла, я им сразу насыпала полную кормушку. Ой, ну не полную, ведро фуража, сена побольше.